А то, что сегодня произошло. Неделю назад началась работа э, рабочей группы, в конце концов, с администрацией президента и Майдана и КМДА. С трехсторонней группой. Э, после этого, в первый вечер, когда мы собирались, ночью сожгли сич на Михайловском и так, Да Там же сейчас милиция стоит, да? Так, вчера и позавчера снова были велись переговоры. На сегодняшний день мы имеем с утра сожженную еще одну палатку на Михайловском. Два человека получили ожоги, один в реанимации находится. Так. И имеем штурм Майдана, без всяких предупреждений, без ничего зашли 500 человек в жилетках, якобы э, работников э, коммунальной службы КМДА, которым, когда задаем вопрос, они не могут ответить на элементарные вопросы. Соответственно, эти люди не имеют отношения ни к КМДА, ни к тем более коммунальной службе. У некоторых из них уваливались удостоверения и оружие. Даже. вот так. Зашли батальоны Киев-1, Киев-2, которые зашли вооруженные сюда, в касках, в бронежилетах, с оружием, которые пробовали применять и физически влиять на людей. Сожгли ряд палаток, технику запустили, которая начала давить фактически людей в том числе, и после того уже Майдан собрался, саккумулировал те силы, которые есть, и выбил их отсюда. На сегодняшний момент ситуация ровно такая. На Михайловской, на сейчас вы видели, что происходило, сняли полностью это расположение, те же самые так называемые петушки в дорогих куплях и в футболках достаточно дорогих. Поэтому вот, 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 вот то, что происходит на сегодняшний день. Скажите, сейчас вот пускают э, такую вот информацию, что здесь вот ну, наркоманы, ну, вот бам -бам вы, вы видите много наркоманов. Вот те, которые пришли сюда, э, так называемые коммунальные службы, многие из них были в нетрезвом состоянии, многие из них так, как бы подозрительно не знаю, в каком они состоянии. Вы видите много здесь пьяных людей, покажите неадекватов каких-то адекватов бомжей наверное они с чем-то должны отличаться от а других как вы еще вот тоже такие вот высказывания идут что здесь вот осталось человек 300 и ни, ни на что не могут повлиять нужно уже расходиться что вы по этому думаете по спал? этому поводу я скажу что здесь осталось действительно очень мало людей потому что и вчера уезжали снова ребята на передовую есть ребята которые сопровождали грузы вчера уезжали которые собирают в том числе и здесь и что через Майдан как бы координируется. О, а ряд законов были приняты только из-за того, что мы систематически долбили их и заставляли. В конце концов, принят закон про статус участника, то знает его, да? Этот закон, да, дал бы Бог, чтобы его хотя бы начали выполнять. Плюс ряд других э, подзаконных актов, так как э, в этом законодательстве это ВОЗ и э, за э, Средств защиты каски и бронежилеты безметного налога. Поэтому там есть ряд еще других законов. Действительно влияем, мешаем, напоминаем, что есть Майдан. Ну не знаю, что там кто говорит, я знаю, что я не могу отсюда уходить, потому что мы не достигли той цели, которую ставили перед собой. Не решено ни один вопрос, ни один даже для смеха. Не решен вопрос, который поднимался тогда, когда собирался Майдан в том числе и не подписана, не ратифицирована ассоциация. Так, не, не, нету, не наказаны люди, которые давали преступные приказы, которые их выполняли. Больше всего того мы видим сегодня продолжение. Снова те же самые приказы, практически те же самые люди, те же самые технологии используются. Ничего здесь не меняется, страна становится хуже. Не ведено военное положение в двух областях, что не дает возможности нормально решать эти вопросы, которые там возникают. И при этом есть такое подозрение, что просто пробуют уничтожать патриотов, наших побратимов. Что вы думаете, они еще раз попытаются? Ну пускай пробуют. Мы ждем. А что вы думаете, если им все же удастся разогнать Майдан? Что дальше будет? Ну, одни уже пробовали разогнать. Посмотрим, что тогда будет. Спасибо.